И э, поверьте, на сегодняшний день, за этот год, сделано очень немало. Между прочим, хочу сказать, так это или иначе, в том числе и Порошев, и Турчиновым, и Оценюком, и Аваковым, и рядом других людей для того, чтобы наша страна укрепилась. Э, наша международная поддержка в мире, кстати хорошая, хоть скажу, президенте, у него получается договариваться, узнает английский язык, умеет хорошо общаться. Международная поддержка в Украине в мире есть. С экономикой у нас этот год будет очень тяжело. Но в целом направление их позитива есть. В Верховной Раде избрано действительно достаточное количество людей, которые не дают спокойно жить министрам. Например, не пришел министр энергетики с отчетом на комитет по энергии по... О борьбе с коррупцией. Егор Соболев заявил, тогда мы придем, депутаты, к министру. Когда такое было? Никогда такого не было. Министру пришлось отчитаться, рассказать, что в как. Поэтому позитивные изменения есть, они могут быть не так быстро. Сейчас мы начали в милиции набор патрульную службу, 2000 человек Киева. Мы создадим условия, при которых эти ребята не будут нуждаться ни в чем. У них будет заработная плата, у них будет бензина достаточное количество, и не надо будет покупать за свои деньги форму. И тогда уже мы можем требовать с них, нет коррупции. Потому что коррупция наша порождена самой системой государственной. Я уже об этом говорил, еще раз скажу. Когда низкие зарплаты, когда не за что заправлять машины милиции, и не за что жить врачам, учителям, вот она и появляется, эта коррупция. А потом эта коррупция становится настолько естественной, что люди сами готовы в 9 случаях от 10 заплатить 50 гривен работнику ГАИ, чтобы не платить 250 и не терять полчаса времени. Это же тоже правда. Это тоже правда. Это надо говорить в глаза. Я помню случай, когда мне человек, написал в личку о том, что он ехал в 3 часа ночи с выключенными фарами по одному райцентру Сумской области. Его остановили гаишники и сказали, что так, штраф 500 гривен, заплати нам 200. Я заплатил. И он знаете, что написал? За что стоял Майдан с тремя восклицательными знаками. Я взял копию его письма и выложил его в Фейсбук и написал, дорогой друг, ты виноват в том, что ты не включил фары. Это опасный случай. Ночью кто-то мог тебе врезаться. Или мотоциклисты. Ты мог в человека насмерть. Ты виноват, ты должен был заплатить штраф официально, деньги пошли бы в бюджет, они бы было бы куплено что-то полезное, может быть, для наших бойцов а то. Но у нас люди всегда стремятся видеть виновными всех, кроме самих себя. я очень много проблем вижу в том, и занимаюсь историей хорошо, и философией, и вижу, что проблема в нас самих. И должно быть как можно больше людей, которые хотят идти на выборы, и не за деньги, не за деньги, а которые будут идти в комиссии просто потому, что они хотят честных выборов. И нужно, чтобы процент таких людей был больше. Я скажу еще одну избитую истину, но тем не менее я ее придерживаюсь. Моисей водил еврейский народ 40 лет по Синайскому полуострову. Синайский полуостров меньше, чем Винницкая область, раза в три. Почему? Потому что, потому что он выводил рабов из Египта, потому что евреи были рабами. Хотел, чтобы умер последний, у кого была рабская психология. Наша проблема того, что значительная часть нашего общества еще живет в рабской психологии, сформированной во время Советского Союза. И они послушно до сих пор голосуют, люди пожилого возраста, то ли на веру, то ли понравился кто-то по телевизору, не думая о последствиях. И потом получается так, что выбираются такие люди. Но можно и нужно изменять эту ситуацию. Общаться с людьми. Причем общаться не только в своем кругу, а по... сделайте себе каждый план. Сделайте так, чтобы за месяц вы находили 3-5 своих соседей, говорили с ними, объясняли правду. Чтобы те люди тоже объясняли правду всем. И все возможно. Все возможно. Я прошу на сегодня подвести итог такой общей встречи. Я сейчас пойду, э, журналисты встречусь и пойду Можно с активистами милицию для того, чтобы мы посмотрели видеозаписи.